Решила проехаться, так сказать, в места моего летнего обитания. Тут как раз набрать немножко листиков бруснички, а то моя уже все закончилось. Я так периодически подбираю что-то на каких-то походах, при каких-то походах, а тут думаю, гляну, как тут, что тут. Даже несмотря на то, что спать хочется невероятно, все равно решила заехать первый раз в этом году. Ой, сколько воды ушло. Воды ушло очень много. Ну надо же. Я такого еще ни разу не видела, чтобы так мало воды было. Надо же. Обычно вода где-то вот здесь, вот там, где камешек. Вот его обычно под водой не видно в такое хорошее лето. А сейчас не то, что он виден. Сейчас можно, я даже никогда не видела, что он так низко уходит. Камешек. Тут посмотреть на дно, где захожу в воду. О, какой каменюшечка. Ой, красиво-то как. Все равно красиво. Льда много еще. Но не слышно, чтобы трескал. Я в прошлом году когда-то заезжала, то, кстати, и навернулась. В прошлом году, честно, в этом году не навернуться. То я себя знаю. Да, это здесь уже, я, можно сказать, по самые уши вода раньше была. Ой. Стихия. Ой, тихо, так хорошо, ветер дует. Такой себе подарочек немножко. Хороший подарочек себе сделала. Надо было раньше заехать. Все времени нету. То еще чего-нибудь нету. Какая красотень тут. Это вот там вот старый плотик. Все время народ с него прыгал, купался. А это вот новый. Не знаю, наверное. Но они все равно частные. Чьи-то. Частные. Ну, как высоко этот самый раньше. Вот так доходишь до вот этой штуки и спускаешься в воду. А тут, ну не знаю, наверное, метров 5. Это точно есть. У меня аж уши вянут от этой тишины. Слышно, как ветер в кронах свистит. Надо же, так высоко. Вот эта штучка. Так
как сильно вода ушла. Тут вроде как проход такой. Ну, наверное, сантиметров 80. Какие-нибудь норвежские мальчики прорубили эту красоту. А я ж здесь никогда даже не ходила. Все время или купались, или все. Даже дна этого не видно. Вот какой камешек. Камешек. Вот. Красиво вроде как вырезали пилой. И там, кстати, если обратите внимание, вроде как пилой так раз, обоюдной, расширили. О, какая красота. Как интересно. Надо же. Раньше вода подходила практически в уровень вот этой штуки. Вообще удивительная красота. Может, тут какие-нибудь зарубки древнего человека, а? Наскальная живопись. Наскальные влоги. Может, тоже какой-нибудь древний каменный YouTube был. А? Ой, а может, и не YouTube, а что-то другое было. И здесь тоже он. Колея. Будем считать, прорезана. Конечно же, никто не прорезал. Просто вот именно слои более такие мягкие со временем распались. Тут такое что половинки. Как слюда. Так, если по образу и подобию. Но все равно ровненько, так ровненько. Может, сантиметров 25. Вот такая канавка. И сумасшедшее голубое небо. Топор дровосека где-то там раздается. О, какая огромная. Бревно такое. Огромное. Такое огромное бревнышко. Здесь идет такая полоса песка. Здесь камешки, голыши. Кстати, надо мне вот таких камешек набрать, которые кругленькие, на печку положить, чтобы она лучше держала температуру. А здесь было дерево. Но его затопило. И все. В прошлом году здесь снимала, здесь вода была. Вообще, конечно, очень красиво. И дышится так здорово. Здесь уже такое ломанные какие-то куски. Порода, не знаю. Я не геолог, но интересная порода.
полосочками идет. Слоями. Очень красивый корень. Обычно здесь вода плещется. А может здесь золото? Все какое рыжее. Там мое любимое место для купания, но я, наверное, там не проползу. Надо же, какой камень большой. Вот здесь вот я всегда вот этот маленький уголочек, вот здесь вот ноги спускаешь. Вот он. И входишь в воду уже. А тут на тебе. Еще метр, два, три. И камень такой огромный. Его никогда не видно из-под воды. Вот обычно здесь всегда я слазила в этот. Вода. Ну, теперь хоть буду знать, как дно выглядит. Потому что так спускаешься и не знаешь, где там глубина. Теперь буду знать уже. Кстати, вон хочу сказать, возле скал, возле камня, вода быстрее, вернее, лед быстрее тает. Потому что все-таки камень как-то тепло аккумулирует и отдает его потом в вечернее время. Вот я вот все смотрю, что там такое. То ли здесь льдина на льдину наползает. Такой как бы разлом идет. То ли там какое лохнесское. Вернее, у нас не лохнесское, у нас сельёрское чудовище обитает. Недалеко от Сельёрда. Говорят, несколько раз даже видели это чудовище. Может, оно как раз и ползло вот с той стороны. Вот как раз вот туда. И переползло. Ой, сказочница. Ох уж эти сказочки. Ох уж эти сказочники. Мне так нравится вот так, когда свисают вот эти лапы еловые. Чем-то такое вот в японском стиле. Такое так очень плавненько, красиво. А дышится так бы резала этот воздух кусками и ел. Лепота. Вот и листики бруснички. Можно немножко насобирать в кармашек. Не знаю, заметно ли. Вот здесь вот слюда блестит. Наверное, незаметно. Это глаз лучше ловит.
Не все камеры могут передать эту красоту. Какое великолепие. Там даже этот самый идет. Едва заметная трещина. Вот здесь она видно. Аж потихонечку. Может, попробую найти прошлогоднее видео и показать вот этот кусочек. Тогда было много воды здесь. Плескалось в этом треугольничке. Немножко на фоне данной красоты. СМ. Не, СН. Такое вроде как сердце. Лесенка вниз к этому причалу. Я так довольна, что я свернула сюда. Здесь такая безмятежность, спокойствие. Было, есть и будет. Тишина и ветер в кронах. Вот только машины ездят, мешают величие леса показать. Ой, вообще, конечно. Какая я молодец, что я заехала. Прям в последнюю секунду свернула. Я молодец. А то все. Работа, дом, дом, работа, работа, дом, дом, работа. Ой, такое. Величие, тишина, мощь, облака. Все меняется. Как говорил царь Соломон, все пройдет и это. Не, это не пройдет. Я надеюсь, природа останется. Да, солнышко, природа останется.
Деревья ходуном ходят. Высокие. Едва заметно движутся. Даже котики уже появляются кое-где. Верба. Вот они маленькие. Масюсики. Стою здесь уже минут 10. Уезжать не хочется вообще.